Я себя не мыслю без России, без ее берез и тополей, без ее невыплаканной сини, без ее заснеженных полей, без ее работника и Бога, человека с опытом левши, без ее Есенина и Блока, без ее пророческой души, без ее неизмеримой силы, без ее распахнутых морей. Я себя не мыслю без России, без ее любви и без моей. Марк Лисянский.